Друзья мои, если вы думаете, что христианство это просто на собрании ходить, там в хоре петь, там еще что-то, Бог там где горе, где есть шанс поднять, это дух Господа, он хочет поднять человека. Библия говорит, что когда все закончится, выглядит Божье взвешивание жизни будет так: ты взял меня, ты меня не бросил, ты накормил меня, ты меня напоил, ты защитил меня. Вот суть христианства, друзья мои, все остальное прибомбаться. При бомбации, которые мы проводим в жизнь, часто в чем попало, и думаем, что это нравится Господу. А я просто вам провозглашаю. Посмотрите, Бог ждет тебя там, где горе. Пойди туда, там, где, там, где ты можешь изменить чью-то судьбу. И ты переживешь невероятное счастье. Я это не раз переживал. Если бы христиане это поняли, они меньше молились бы всю неделю, а пошли бы через дорогу в детский дом. Потому что, Олег, это так странно, что мы так много пытаемся служить Богу, не понимая, что Бог так хочет. Это же как Бог хочет поднять человека, как, как Бог хочет судьбу этого сироту изменить.